Сегодня мы пообщаемся с Вячеславом Коноваловым, экспертом общественной организации Европатруль. С ним мы обсудим, насколько наша страна готова принимать евро. Что ж, Вячеслав, вы могли бы оценить общую готовность евро за неделю до проведения турнира? Ну, где-то на 3 с минусом, 3, 3 с плюсом 4. Где-то так, 4 с минусом. Вот в таком вот промежутке можно оценить очень много проектов которые изначально планировалось как бы сдать к евро либо сократили как бы в бюджете либо сократили в при исполнении так сказать либо просто от них отказались и в то же время многие проекты которые вот сейчас достраивают я очень ну есть такая опа вероятность опасность, что их просто физически не успеют доделать. Например, вот в Киеве э, с дорогами, например, сделали магистральные дороги, э, вроде хорошие дороги, все красиво, там, но есть множество недоделок. Например, тот же проспект Бажана, по которому все болельщики будут ехать из аэропорта Борисполь э, в Киев, в центр Киева. Э, Магистраль сделали, а прилегающие дороги вот до сих пор ложат асфальт и не факт, что не успеют его доделать. Подземные переходы на проспекте Бажана тоже не все доделаны. Там некоторые вообще даже еще и не приступали, как они будут к евро их сдавать непонятно, поэтому множество таких вот мелких недоделок, вот казалось бы, которые ну, могут негативно вот как бы повлиять на вот впечатление болельщиков от Киева. Вот банально мы сейчас вот рядом с Троицкой площадью находимся, которая пока еще в очень даже далека до готовности. Эту Троицкую площадь уже сдает, насколько я помню, третий год подряд, то есть вот ее достраивают, перестраивают, и причем ну, нет внятного ответа э, ну, зачем вот, вот горы, городить гору так сказать сделали один раз вроде нормально было зачем его было перестраивать сейчас вот закрыли и доделывают э, множество таких вот, то, вот ну, мелочи по мелочам и обидные мелочи например на ЖД вокзале да сделали сквер красивый сквер на, на первой платформе так сказать рядом с первой платформой э, но скамеечки забыли поставить. То же самая ситуация в самом вокзале на первом этаже. Там, знаете, вот такое ощущение, что кто-то то ли покрал те скамейки, то ли их просто не предполагалось. То есть пустой зал стоит на первом этаже, и всех как бы пассажиров пытаются загнать на второй в платное зал ожидания. Естественно, никто не хочет туда идти. И народ просто тупо толпится вот как бы вокруг вокзала, что ну как бы создает определенный негативный имидж. Ну, там ведь есть логика такая, что у иностранцев денег много, и они не будут скупиться. Ну, в том-то и дело. Чтобы иностранцы не скупились, должна быть как бы информация то есть какая-то маршрутизация. А вот на Киевском вокзале с этим как раз проблема. То есть там есть несколько таких магистральных направлений, там на, в метро, там в город, еще что-то такое. А каких-то вот таких подробностей, информационное вот это вот как бы наполнение, вот этого как раз и нету. И спросить как бы не, не, у кого, потому что большинство персонала вокзала практически не говорит на английском. А говорят, что Эту проблему решат за счет э -э, э -э, волонтеров. Но волонтеров-то как раз сейчас-то и не видно, и проверить готовность этих волонтеров, ну как бы общественности нет возможности. Ну, будем надеяться, что они готовятся. А может быть государство полагается на таксистов, которые по, за заоблачные цены готовы будут и объяснить, и на любом языке, и довести куда угодно. Ну, в том-то все дело, что вот такого количества таксистов, которые смогут обеспечить наплыв, на, обеспечить, по крайней мере, там 10, 15, 20 тысяч болельщиков, ну, я боюсь, что у нас такого количества таксистов... Таксистов просто физически не будет, потому что в Борисполе-то купили всего 110 машин. Есть парочка, так сказать, служб, которые предоставляют англоговорящих водителей, таксистов. Но больше 200 единиц, я сомневаюсь, что будет. Это при том, что ну, для понимания в Киеве около 20 тысяч такси. Вот. И 200 из них только, ну, так по нашим оценкам, могут более или менее внятно общаться на английском языке. Понятно, ну что ж, ситуация не самая лучшая. А тогда, может быть, поговорим о общественном транспорте, как с ним дела обстоят. В Киеве ситуация немножко лучше, но и то, тоже здесь сорвали программу подготовки, потому что первоначально предполагалось, что Киеву купят 250 больших автобусов и 250 троллейбусов. На сегодня куплено вот с 2008 года что-то ну, немногим больше 200 единиц. То есть вместо 500 единиц пока около 200, то есть с 2,5 раза меньше. Да и тут а, та техника, которую закупили. Первые 10 ЛАЗов, которые купили, они вообще были, ну, мягко говоря, низкого качества. То есть взять хотя бы такой факт. Двигатель был смонтирован таким образом в автобусе, чтобы поменять масло. Там надо было его демонтировать, этот двигатель, поменять масло и потом опять установить. То есть это потом выкрутились из этой ситуации, там сделали как бы... Ну, это... Это просто говорит о качестве этого, этой техники. Вот. То, то же самое с кондиционерами ситуация. Все чиновники в один голос заявляют, что кондиционеры есть. Я попросил нескольких водителей включить кондиционер на что получил ответ у одного водителя что у него просто физически его нету не смонтирован на, на, в автобусе а ну, это новый автобус недавно купленный. Вот. а второй сказал что его еще будут ремонтировать и неизвестно когда будет готов то есть с общественным транспортом тут тоже есть вопросы. Понятно. Ну что ж, давайте поговорим тогда о более масштабных проектах. Вот всегда рапортует власть о том, что были вложены деньги вот, ну, в такие несколько ключевых направлений. Это аэропорты, стадионы, дороги. Вот если пройтись по каждому из этих моментов, где вы считаете, что мы действительно достигли какого-то прогресса благодаря евро, а где это просто ну, транжирение денег? Ну, прогресс однозначно. Это то, что э, все-таки стадионы построили и аэропорты построили. С дорогами много вопросов. То, то есть доро, дороги назовем так не совсем у нас на хорошем уровне. Ну, недавно вот информация была. Да, по сути, люди сами видели, когда прошли ливни, да, и эти, этот асфальт просто. Ну... Пошел вместе с ливнями. Это в этом проблема. Ну, по, по пунктам. По поводу аэропортов. Аэропорты действительно достроили, действительно сдали. Другой вопрос: э, насколько они в состоянии сейчас обслуживать рейсы? Свежий пример э, терминал Д аэропорта Борисполь. Буквально несколько дней назад его сдали. Я спрашиваю, какая же авиакомпания первая будет отправлять рейсы или принимать рейсы в этом новом суперсовременном терминале? Вначале внятного ответа не последовало, потом мы случайно узнали, что первой авиакомпанией в, аэропор... в этом новом терминале стала иранская Табанаэро. Вот. А наша авиакомпания что делать? А наши авиакомпании говорят, что им не сформулировали предложение чиновники. И они не могут пока работать в новом терминале. Поэтому, как бы, вот тут э, очень странная позиция у чиновников по поводу вот, э, сдачи вот этих объектов. Другая ситуация ж, в, в том же Донецке и в, во Львове. Да, построили суперсовременные аэропорты, но, э, мягко говоря, для такого пассажиропотока, который есть в этих аэропортах, Данные терминалы просто, ну, скажем так, дворец посреди пустыни, это так называется. Потому что, ну, даже если в Донецке будет обслужено миллион пассажиров, там терминал предназначен для обслуживания 5-7 миллионов пассажиров в год. То есть, вот, ну, это... вот это действительно проблема. Евро длится три недели, а стадионы, да, вот в том же Львове, например, там фактически футбольной команды это нету толковой. Там те же аэропорта в этих городах, да, то есть получается какие-то избыточные мощности мы имеем. Да, из избыточные мощности. Взять, например, Харьков. В Харькове э, вложили э, средства в реконструкцию старой взлетно-посадочной полосы для приема среднемагистральных самолетов. И параллельно построили еще одну, чуть длиннее полосу для приема тоже среднемагистральных полос, то есть воздушных судов. То есть, казалось бы, по логике надо сделать одну короткую, другую длинную ВПП. Ну, там сказали, что проблема с площадью, нет отводов. Даже вот эта новая полоса, она упирается в дома. То есть местные жители жалуются, что у них радиомаяки в огородах стоят уже. То есть как бы тут есть много вопросов именно к тем чиновникам, которые проектировали, планировали вот, это, вот этот проект реконструкции. То есть, казалось бы, вроде бы и денег много, но, ну так вы же их вложите как бы разумно, назовем это так. Ну, действительно, но с другой стороны, знаете, вот если сравнить с той же вот Бразилией сейчас, да, готовится принимать чемпионат мира, там вот, глядя на то, где там строят стадионы, строят стадионы в каких-то городах, в которых там команда играет там, во второй лиге, там болельщиков, там пару тысяч человек, да, но строят огромный стадион. И таких стадионов по всей стране. Вот в Бразилии очевидно, что эти стадионы после чемпионата мира, они вообще будут не нужны. В Украине хотя бы выбрали, может быть, ключевые города, где строят стадионы, аэропорта, дороги. Вот в этом плане, может быть, есть смысл найти позитив в этом? Позитив, он, конечно Конечно, есть. Хотя бы потому, что ну, у нас есть суперсовременный стадион. Другое дело, что к этому стадиону в комплекте должна быть определенная программа как бы, развития футбола. То есть изначально еще два года назад заявлялось, что вместе со строительством стадионов во всей стране будет целая сеть маленьких футбольных полей вот для с искусственным покрытием. На самом деле эту программу, откровенно говоря, провалили. Поэтому вот программа самой популяризации футбола, ее, ну, она есть, там что-то написано, но физически мы ее не ощущаем. То есть, то есть называется, она где-то в одной реальности, мы находимся совсем в другой реальности. И в этом как раз и есть проблема, потому что иначе эти стадионы они могут работать только вот в совокупности с вот этой вот программой популяризации. Может быть дело в кризисе и поэтому находят деньги только на самые там первоочередные какие-то задачи. Ну а зачем тогда вкладывать вот в эту инфраструктуру? Она же будет тогда стоять. То есть казалось бы, казалось бы, там вот на вот эту программу, сравнение ну, на, на на популяризацию, сравнение со стоимостью вот от, вот этих вот стадионов, там ну, стоимость ну 10 процентов от этого проекта казалось бы ну копейки сущие найдите вот хотя бы вот это вот нет нет денег вот проблема Получается деньги для каких-то иностранных болельщиков, которые приедут сюда выпить пиво, посмотреть футбол есть, а для украинцев их нету. Есть проблема, что могут и не приехать эти болельщики. До сих пор э, изначально заявлялось, что полтора миллиона болельщиков приедет. Сейчас уже пограничники, наиболее погра... прагматичные люди, заявляют, что в лучшем случае 250 тысяч, 250-300 тысяч приедет человек. А в, в этом случае окупаемость евро под большим вопросом. А сколько денег они здесь оставят? Ну, тоже разные есть оценки, от миллиарда долларов до двух-трех миллиардов, но на самом деле, по моим прогнозам, 300-400 миллионов долларов. Что ж, спасибо. Несмотря на все проблемы и недоработки, Украина все же сделала многое для проведения международного турнира. Теперь самое время задуматься о развитии массового спорта, и в первую очередь детско-юношеского. Возможно, тогда сборная Украины будет не просто хозяином турнира, а реальным претендентом на победу.